Scania, грузовик номер 1. Миф или реальность? Тоже в тесте 1000 баллов. Scania расходует 27 литров на 100 километров. У Volvo 28. У MAN почти 30. Экономия 1000 евро в год. Уровень шума в кабине всего 61 дБ. Mercedes 64,5. Меньше шума, меньше усталости. А современные системы: экстренное торможение, контроль полосы ADAS. Итак, Scania — реальный лидер дорог.